Мир вам и добро пожаловать на это видео. Мечеть – это дом Аллаха, место поклонения и почитания. Но что если я скажу вам, что внутри мечети происходили странные шокирующие события, запечатленные на камеры, странные кражи, люди, совершающие невероятные вещи и даже преступления и похищения. В этом видео мы рассмотрим самые странные и неожиданные инциденты, произошедшие внутри домов Аллаха. События, которые никто не мог себе представить. Приготовьтесь к сюрпризам. Некоторые из этих событий поразят вас, а другие могут шокировать. Как кто-то мог совершить такие вещи в доме Аллаха? Посмотрите это видео до конца, потому что вас ждут невероятные кадры. В шокирующей сцене, пока имам вел молитву, в мечеть вошел мужчина, который пришел не для поклонения. Внезапно он схватил стул и начал сильно бить имама. Его удары становились все сильнее, пока он не прервал молитву. Но верующие не остались в стороне. Они немедленно вмешались и преподали ему урок прямо там, в мечети. Она немного побродила, как будто почувствовав умиротворение, затем тихо села перед одним из верующих, как будто ожидая, чтобы помолиться вместе с ним. Особый момент, демонстрирующий святость этого места. Пока верующие были погружены в молитву, этот человек вошел в мечеть и начал быстро и странно ходить между рядами. Было ясно, что он чем-то страдает. Мы просим Аллаха даровать ему исцеление и здоровье. Мечети всегда были и будут местом утешения и покоя. В забавной сцене маленький ребенок бегает и играет перед верующими, не осознавая святости этого места и того, что он может помешать им сосредоточиться и нарушить их спокойствие. В момент глубокого поклонения, когда верующие были в поклоне, на одного из них внезапно прыгнула кошка. Это испугало одного из верующих, который быстро поднял голову, чтобы посмотреть, что происходит. Но как только он понял, что это всего лишь кошка, он спокойно вернулся к молитве, как ни в чем не бывало. Ужасающий момент внутри мечети. Во время молитвы, которую вел имам, часть потолочного декора внезапно обрушилась. Это вызвало панику среди верующих. Некоторые чуть не выбежали из мечети, не успев понять, что на самом деле произошло. Это был момент страха и замешательства. Забавный момент в мечети. Пока один ребенок тихо молился, его два друга решили неожиданно помешать ему. Один из них потянул его за ногу прямо посреди молитвы. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Забавная и необычная сцена для того, чтобы разбудить людей на сухур. Этот человек использовал громкоговоритель мечети, но не придерживался традиционных методов. Вместо этого он начал издавать странные и забавные звуки. Представьте, что вы живете рядом с этой мечетью, как бы вы отреагировали? Пока верующие молились в тишине, группа детей превратила мечеть в игровую площадку. 5 детей играли перед рядами молящихся. Один из верующих не мог игнорировать хаос. Он быстро вмешался, поймал 2 детей, а затем спокойно вернулся к молитве, как ни в чем не бывало. Вместо того, чтобы со смирением сосредоточиться на молитве, эти 2 ребенка решили устроить битву ногами. Каждый из них пинал другого, как будто они участвовали в соревновании прямо посреди ряда молящихся. Аллаху Акбар! После окончания молитвы эти дети превратили мечеть в футбольное поле, бегая и пиная мяч, как будто это был настоящий матч на настоящем стадионе. Но вопрос в том, приемлемо ли такое поведение в доме Аллаха. Странная сцена внутри мечети. Пока дети молились, один из них внезапно встал и начал бить ребенка, стоящего за ним. Он продолжал бить тех, кто был вокруг него, как будто мечеть превратилась в боксерский ринг. Пока верующие были в поклоне, этот человек воспользовался моментом и протянул руку, чтобы украсть что-то из стоящей рядом сумки, что является невероятным поступком в доме Аллаха. Этот человек вошел в мечеть и притворился, что молится. Но молитва не была его целью. До окончания молитвы он тихо вышел и начал осматривать обувь, как будто выбирая лучшую пару. Выбрав понравившуюся, он спокойно положил ее в сумку, надел свою обувь и ушел, как ни в чем не бывало, что было странным и неожиданным поступком в доме Аллах. В этом необычном ролике мы видим детей, молящихся в среднем ряду. Но один из них повернулся и ударил своего друга таким странным образом, а затем вернулся, чтобы закончить молитву. Этот ребенок прыгал за рядами молящихся и время от времени ударял одного из них. Но реакция молящихся не заставила себя ждать.
Легкий удар ногой сбил ребенка с ног. Удивительный момент во время молитвы Таравих. Этот маленький ребенок не понимал важности перегородки между мужчинами и женщинами и случайно опрокинул ее, вызвав суматоху в мечети. В неожиданный момент во время суджуда поклона ребенок решил поднять голову, посмотреть прямо в камеру и улыбнуться. Возможно, его внимание привлекла камера. А может, он любопытен, кто на него смотрит? В любом случае, его спонтанная улыбка сделала эту сцену мило и запоминающейся. Страшный инцидент в женской мечети. Этот неизвестный мужчина проник внутрь, как будто что-то искал. Он подошел к маленькой девочке, которая сидела на руках у своей сестры, и попытался вырвать ее и убежать. Но смелость сестры спасла ситуацию. Она сопротивлялась изо всех сил, что сорвало его план и заставило его бежать. Шокирующий момент в женской мечети. Этот мужчина внезапно вошел незаметно и направился прямо к маленькой девочке. Она сидела рядом со своей мамой. За считанные секунды он быстро поднял ее и вышел из мечети, так что никто этого не заметил. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал, если еще не подписаны, и пошлите благословение посланнику Аллаха, мир ему. Мечети — это священные места, предназначенные для поклонения мира и размышлений. Но, как мы видели в этом видео, даже самые неожиданные и шокирующие моменты могут развернуться в их стенах от трогательных взаимодействий и невинных шалостей, детей до тревожных инцидентов с кражами и попытками похищения. Эти реальные видеоролики напоминают нам, что хотя мечеть является домом Аллаха, она все же является частью мира, наполненного всевозможными проявлениями человеческого поведения. Некоторые моменты заставляют нас улыбнуться, другие шокируют. Но все они служат мощным напоминанием о необходимости осознанности, уважения и защиты в наших святых местах. Будьте в безопасности, будьте уважительны и всегда помните о святости дома Аллаха. Аллах — Господь небес и земли, Господь могущественного престола, наш Господь и Господь всего. Ты тот, кто не послал книгу, управляет облаками и побеждает врагов. Победи их и даруй нам победу над ними. О Аллах, веди меня среди тех, кого ты ведешь. Даруй мне здоровье среди тех, кому ты даровал здоровье. Возьми меня под свою опеку среди тех, кого ты взял под свою опеку, и благослови меня тем, что ты даровал мне. Защити меня от зла того, что ты предначертал, ибо ты предначертаешь, и никто не может предначертать над тобой. А Аллах, сделай Коран источником моего сердца, светом моей груди, избавителем от моей печали и облегчением моего горя. А Аллах, прости мне все мои грехи, прошлые и будущие. То, что я сделал тайно и явно. То, что я сделал сознательно и несознательно. О Аллах, я прошу Тебя о руководстве, благочестии, целомудрии и самодостаточности. О Аллах, очисти мое сердце, охрани мой язык и защити меня от незаконных доходов и злых желаний. О Аллах, сделай меня довольным тем, что Ты дал мне. Благослови меня в этом и замени каждую потерю чем-то лучшим. О Аллах, даруй мне искренность во всех моих поступках, стойкость в молитвах и свет в моем сердце. О Аллах, сделай мои последние поступки лучшими из моих поступков, а последние слова лучшими из моих слов. Ла илаха иллаллах. Нет Бога, кроме Аллаха. О Аллах, благослови нашего пророка Мухаммеда, мир ему и его семье, и сподвижникам. Повысь его статус и вознагради его от нашего имени лучшим вознаграждением, которое когда-либо было даровано пророку за его народ. На этом мы заканчиваем это видео. До встречи в следующем.